Матушка природа. У матушки природы весь год дела, дела, хотя в ее-то годы и отдохнуть могла. По расписанию строго живет она давно, ведь времени немного, а дел полным-полно. Весной проснется первый, разбудит птиц, зверей, и почки на деревьях раскроет поскорей. Черпнет воды из речки, дождем умоет лес, и солнышко, как печку, растопит средь небес. Должна она под осень устроить листопад, помочь березкам сбросить потрепанный наряд, собрать картошку с грядок, сжечь листья из садов, все привести в порядок до первых холодов. Полно забот и летом спешит природа в сад, полить все ярким светом, деревьям шить наряд. А ягоды с грибами, а травы и цветы, все нужно и как маме успеть до темноты. Ну вот и снег кружится, становится темней. Природа спать ложится с началом зимних дней. Укрыв ее метели, ей напевают сны. Спи, матушка, в постели до будущей весны.